Всем привет, дорогие друзья, с вами Dermix TV. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Мы будем снимать прохождение, ну, как бы выживание, вот, с друзьями. Вот мой брат Кирилл. Всем привет. Так, погромче говори, а то у тебя микрофон слабый. Слушай, я уже... Так, сейчас, вон, я еще вас не познакомил с Сашей, моим друзьям. Здорово, я уже жрачку добыл. Так, мы пока пойдем. Так, давайте распределимся. Я береза. Я деревня. Деревня, давай делай деревню. Я деревня. Господи, что я говорю? Это должность уже занята. Так, начинаю. Тут много деревьев. Господи, что я уже говорю? Так, слушайте, из березы будем делать... Так, у нас Несколько домов. Давайте несколько домов, ну, несколько комнат. У каждого своя комната. Нет, давайте домики лучше. Да, каждый свой. Корова. Моя корова. Да, нет, давайте не домики, а комнату, чтоб лучше как-нибудь. Ладно, я, может, в пещере мне жить. Мне выгоднее там жить. Я чаще под землей живу. Или не надо. пошли тогда. Я укрытие сделаю под землей. Да, на всякий случай. Там будет много этих зомбарей ходить. Резко мы туда. Фу, и все. Как ты не бывало. Жух, и смылись. Так. Куда? Слушай. Так, лопату и кирку. Мне надо кильку только сделать. Это, кстати, если вы услышите как бы такие да, звуки, глуху, то это да. будет микрофон виноват. Если что, у меня есть лодка. Кто вы, что там? О, давайте правда там будем жить. Зомбари особо не будут к нам ходить. Где? Вот здесь. Где Саня? А говорил? А Саня в пещеру нашел или сделал? Нет, я сделал. Я делаю ее. А где Саня? А ты нас не видишь? Куда ты валишь? Я хочу барана убить, у меня будет 2 шерсти. Так, нифига, где ты? Убивай его быстрее. Слушайте, вы мне будете помогать или будете просто стоять? Конечно. Все, я вижу вас, я иду уже. Конечно, да? Конечно, нет. Так. Факелы нужны. Сейчас, да Чем я ломаю? Киркой, что ли? Нет. Рукой? Я камень деревом ломаю. Так. Итак, что мне показалось, ты из этого, из земли. Саня. Сквозь. Уйди. Витька, Анку, дай-ка я на себя посмотрю со стороны, можно? Я красавчик. Все, короче, давай. Так. Блин, факелы. показалось, что тут железо. Факелы. Срочно. Срочно нам надо сделать что-то. Факелы. Нет. Да. Давайте комнаты каждому сделать. Нет, в одной Да, комнате. да не, как-то так. У Я каждого... сделаю- вы такие решили раздеваться. Я сделаю кухню, все такое. Значит, Да. Давайте мы пока голые ходим. Давайте, это настоящая жизнь. Мы голые такие. Нам надо броню сделать. Это будет наша одежда. Иди Пока что мы сюда. голые ходим. Все равно пока никого нет. слушай, я тебе что-нибудь Ай. ставить может. А вроде Что это за Саня- хрень под Кириллом? А чё? Что это за хрень? У меня круг какой-то под ним. Да. Это... Ой, под Соней. Я насал. О, Кирилл насал, пошел отсюда быстро. Да я пошутил. Так, надо факи. Ну, а я знаю. А я не понял, а кто факел убрал? Ой, извините. Жадная. А ну быстро положил. Извините. Я еще сундук не... Надо сундук делать. Давай, делай ты пока сундук, я пока факел. А, кто этот забрал? Кого? Кто уголь забрал? Я. Че? Саня, признавайся. Ты попался с поличным. Попался с поличным, я тебе сейчас попался с поличным. Так попадусь. Мой стейк. Это мой стейк. Я не взял стейк. Так, я пока Да сделаю стейка еще даже сундучок. нету. Так.
Все, я сделал сундучок. Давайте всю нашу еду ложить туда. У меня нет еды. Знаешь, вали отсюда. Значит, тут тебе нечего делать. Зато у меня много камней. Зато нам нужно дерево. Я вам комнаты строю. Так, слушайте. Дерево. Так, Витька, Вить, я пошел. кухню А ну строю. быстро. Айда за деревьями. Я тебе топор скину. Види, у меня есть свой топор. Айда за деревьями, Витька. Ага, сам иди. У меня их много Я еще. ща... Давай, делай. Что? Давай деревья делай. Как? Ты что, у тебя много деревьев. Так, что взять, А, вот. Давай, делай. Сейчас я факелы. Так, красивей. Так, килька. Килька. Это кухня будет. Давайте. Саня, я хотел дверь поставить. Ты что там убитую дверь поставил-то? Нормальная дверь, а? Да, ведь? Да, норм. Я сейчас из Это берез ты, Саня, сделаю. убитый. Я сейчас из берез лучше сделаю дверь. Кому сахарку? Мне. Да у тебя сахара нету. Есть. У тебя что, сахар? Да. У тебя сахарный диабет. Вот, Вить. Вот, смотри. Сахар. Сахарный диабет. Ты. Так, это что У у тебя нас будет? Ребят, слушайте, это чисто у нас будут кровати отделены, но не комнаты, потому что Да я- почему комнаты будут? Тогда валите отдельно? отсюда. Нет, Это не твой дом. Вообще-то я его начал строить. ты начал его строить. Вот тут да, кухня будет. А ну. Корова, айда отсюда. Корова, айда отсюда. Опа. Огонек, огонек. Ведь я уберу оттуда печку, когда дожарится, ок? Да, Да все убирай. кухню ее Ведь там поставь. уже дожарился, я уголь взял. Я в кухню поставлю. Это Ай, будет- да, надо давайте было. это будет наше чисто убежище, а потом мы дом будем Да. строить. Ведь я факел пока сломал. Слушай, я дверь понаставил. Чё? У меня штаны чё, из этого, как его? Порванные у тебя. Нет, вы посмотрите. У меня есть, как будто это у меня железо. А Саня из огня. Я как будто из железа. Слушайте, давайте добывать, а не думать о своей Ты одежде. что деревянной киркой ломаешь? Пока что. Так, чур это будет моя Давай, комната. неси дерево. Айда за деревом. Я? Иди нафиг. Я не тебе, да, Что ты дерево. мои двери убрал? И там! Да, я везде Сань, дверь. нормально у меня эти были. Эти по А приколу. не скажи, мои прикольные были. А я Чем откуда вот знаю? эти? Березовые. Я откуда знаю. Стоп, тут вроде еще одна комната, да, должна быть? Так, что я хотел сделать? У кого дерево есть? У меня немного. Давай. А что надо? Я хочу таблички сделать у каждого в своей комнате. О, мамочки, что? Саша 9, я уже забыл свое имя, да? Ты, Саша, 647 HD. Да. Сколько нас? 3, так, все. Стрим. Так, ребята, я скину всем тут поэтому. Прикольно я сделал? Как? Я ничего Где? не вижу. Блин, у меня что, автопрыжок выключен? Прикольно? Нет. Да нормально, чё? Да убито. И чё? Сам вроде там еще одна комната. лежит. Вон еще одна комната. Так, я сейчас сделаю... Так, где у меня нет дерева? Так, у меня уже 4 дерева. Это клад. Баран. Кто я? Я Да. баран. Вы Ай, чё? да отсюда. Так, я буду делать. Так, у меня У нас 7 еще даже деревьев. ночь не наступила. Когда наступит, можно нас заканчивать дома. видео. Ведь вроде скоро ночь будет. Да, ну когда Ребята, начнет ночь, где короче, я? закончим видео. Во второй части мы будем еще, да, снимать. Вы следите на моем канале. Лучше поставьте Давайте в дом лайк. идем и все. это так, чтобы я Закончим лучше и видео. больше снимал. Пошлите в дом и закончим видео. Слушайте, да не, а у где нас я? мало видео идет. Погнали, еще доделаем домик.
О, корова, корова. О, мне сразу... Айда. Мне 2 этих дали. Погнали домой, быстрее, В быстрее. мою быстрее. комнату не заходить. Ты сам себе комнату сделал? Нет. Саня, открой. Только Сам открой. Я себе дом буду пока Так, что кто забрал делать. печку? Кто забрал печку? Я не забирал пешку, я ее... Витя. Чего у меня ее нет? Я забыл, я ее забрал. Я ее сделал вообще. Я? Ты сделал? Я вообще-то ее сделал. Кто сует эти? Да, Кирилл, это я сувал. Зачем? Мне они нужны. Так что айда отсюда. Идите ко мне в дом. На. Где у тебя? А ты иди к нам сначала. Ага. Почему тобой все должен ходить? Блин, мажу я. Давай, Кирилл, жрачку ложи. У нас прожарена жрачка. Жрачки. А, господи. Я такой аж. Чуть не пересрался. Да ты и так это сделал. Сами я вы уже. пересрались. А я уже. Уже. Эх, как получается-то. Слушай, я походу шахту делаю. Так, Только вагонеток пока нет. зомбарей не видно. Витя. Кирилл, а где я? Не знаю. А! Господи, на меня прям зомбарь сейчас шел. Кирилл, давайте в прятки сыгранем. Какие Майнкрафт. прятки? Там на меня зомбарь идет, а ты прятки. Да. Кто у меня дверь? Ты что, зомбарь вообще офигел мою дверь ломать? Я сейчас ее сломаю. А, ко мне зомбарь бежит. Я сделал картину, Сань. Поставь ее на жопу. Бежите Да. быстрее ко мне нужно срочно. На кухню поставь. Мне срочно Да. ресурсы нужны. А! Мы что, дверь не закрыли? А это чей дом? Ваш. А как он туда пробрался? Это ты, что ли, так сделал, чтобы пробрался? Чё? Как? Я вообще в своем доме. Мне знаешь, если я тут выйду, мне капец придет. Кирилл, давай это. Господи. Я сейчас это... Я буду... Кирилл, давай это сделаем дом из этого... Из... Булыжников. Нет, давай реально из булыжников сделаем. А я уже А делаю. может, из углиного блока? Нет, очень долго. Я знаю. Кирилл, Господи, иди надо мной... ко Нам... мне. Смотрите, надо мной зомбарь ходит. Зомбарь. Кирилл, иди Хочешь ко мне в ударчика? шахту. Сань, я и подвал сделаю еще. Просто- Правда, наш дом это и есть подвал. Так, надо железную дверь тогда делать. Зачем? Хотите, надо железную дверь делать, только можем землю быстрее... Слышите? Это он мне дверь ломает. А, кстати, он долго будет ломать. Дебил. Ты чё? Давай, Кирилл, помогай делать. Сань, стой, О! стой. Я забыл, что мне надо. Слушай, я выбрал туда поверхность другую. Так, думаю, я закончу на этом видео, а то меня сожрут. То меня сейчас сожрут? Конечно. Ладно, Где давай. моя картина, Сань? У тебя? Отвечай, я вообще в своей шахте. Это у него же. Отвечай же. Я тебе говорю, я сам не сдошу. Ой, Давайте Так. все, на этом видео закончим. да, потому что- смотрите. Да, а то мы... Ай, да, на улицу. Что за хрень сейчас было? А, вот. Витя, иди к нам лучше. Да пофиг, все. Так, да, на этом можно закончить видео, а то мы сейчас все поумираем. Ладно, давайте, Да, все. стоп. Так, давайте. Подписывайтесь на канал, ставьте Ставьте как лайк. минимум 5 лайков. Да. И как выйдет 5 лайков, мы через, не знаем через сколько дней выйдет еще одно видео. Да, не Всем пока. через несколько дней, не знаю, где